У день виборів 26 жовтня о 14.15 до приміщення міськвиконкому проникла група осіб, очолювана одним із кандидатів у народні депутати. У їхньому числі були й озброєні чоловіки у камуфляжній формі. Всі подробиці того випадку журналістам у той же день прокоментував Лозівський міський голова. Безпрецедентний випадок В місті Лозова дуже резонансний. Один із кандидатів Грицак Василій, кандидат народних депутатів. В 14.20 где-то вместе с одним из депутатов городского совета Шевченко и неизвестными вооруженными людьми ворвались в здание Реакция членов горосполкома в данной ситуации, разговор был с Татьяной Валерьевной, секретарем городского совета, значит, вызывающим образом... Грицак требовал Мискову голову. Я, кстати, сегодня в дежурном режиме 7.00 в это время был в городе на служебном автомобиле по объезду, естественно, участков. Я получил телефонный звонок по дороге, соответствующим образом сделал несколько звонков. Я позвонил 102, значит, четко представился, сказал о том, что по информации, которую получил от секретаря городского совета Запорожья, Татьяны Валерьевны, в горы с полком захватывают. Естественно, с угрозами в адрес городского главы. Я в ближайшее время там буду. Поэтому просьба соответствующим образом отреагировать. Я приехал через минут 20 к горы с полкому. Уже этой группы людей не было во главе с Грицаком. Ну, в общем, мы минут 15-20 встретились здесь со всеми руководителями правозащитных органов, группа депутатов городского совета, заступники мои. И те люди, которые сегодня в дежурном режиме обеспечивают избирательный процесс. Я воздержался от комментариев исключительно потому, чтобы не беспокоить и не тревожить избирателей, горожан в очень серьезный сегодняшний день. Но уже интернет пестрит комментариями, поэтому считаю за долг такую информацию дать в эфир, дать нашим избирателям сказать о том, что все нормально, все максимально понятно, стабильно, слава богу. Я получил информацию от всех избирательных участков по поводу, скажем так, процесса голосования к огромному сожалению на 16.00. Явка составила 35,1%, очень низкая. Скорее всего, это, это провокация чистой воды, которая запугать людей появлением людей в, воен, в военной форме на автомобилях без номерных знаков с оружием в руках, с огнестрельным. Но еще раз такого еще в истории нашего города во время выборов не было. Загальна інформація про те, як проходили вибори у Лозовій, про попередні результати голосування, дивіться у черговому випуску Лозівської панорами у середу, 29 жовтня.